Мирон сладко спит. Храпка на весь дом стоит. И голова вниз. Ты слышишь, как он спит? Слушай, ребенок. И такой кот, да, вот. Да, мяу, мяу, мяу. Мирончик. Да пошел ты в баню, он спит. Не трожь дитя. Малыш отдыхает. Лучше отдыхает. А Мирон спит. Ай. Мироша. Мироша, перестань хавкать. Взрослый мужчинка.